Урок номер 46. Аист, птица счастья. Вы научитесь слушать, читать и понимать текст, отвечать на вопросы, пересказывать текст по картинному плану, составлять текст описания, использовать в речи и на письме слова «надо» и «нужно». Упражнение 1. Послушайте стихотворение Кайрата Жанабаева «Как поэт называет аиста». Это истина стара, как народная примета. Белый аист – символ света, мира, счастья и добра. Вопрос. Как поэт называет аиста? Ответ. Поэт называет белого аиста символом света, мира, счастья и добра. Упражнение 2. Прочитайте название рассказа Мади Аимбетова и ключевые слова. Предположите, о чем будет рассказ. Гнездо аиста. Аисты, старик Усин-Али, сторож Жанас возвращались весной, перенес гнездо, не вернуться. Я думаю, что рассказ будет о аистах, которые каждый год возвращаются весной, о их гнезде, а также о людях, старике Усин-Али и стороже Жанасе. Вероятно, в рассказе пойдет речь о том, как перенесли гнездо, и из-за этого аисты могут не вернуться, что покажет важность бережного отношения к природе и птицам. Упражнение 3. Прочитайте отрывок из рассказа «Гнездо аиста». Подтвердилось ли ваше предположение? Аисты свили гнездо на крыше старого сарая старика Усин-Али. Он радовался, ведь эти птицы приносят в дом счастье, радость и мир. Каждую весну аисты возвращались в гнездо. Но сторожу Жанасу не нравился старый сарай. Он решил сломать его. Старик Усин-Али не разрешил ему это сделать. Он сказал, что гнездо птиц нельзя разорять. Наступила весна. Аисты прилетели в свое гнездо. Старик был счастлив. Однако на следующее утро он не услышал голосов птиц. Оказалось, что сторож Жанас перенес гнездо на крышу дома старика. Усин-Али понял, что аисты больше не вернутся. Ләйлек ясы әңгімесінен үзінді. Ләйлектер Усин-Али қарттың ескі сарайынан төбесіне ұя салды. Қарт бұған қатты қуанды. Өйткені бұл құстар үйге бақыт, қуаныш пен тыныштық әкеледі. Әр көктем сайын ләйлектер өз ұясына қайта оралатын. Ал күзетші Жанасқа ескі сарай ұнамады. Ол оны бұзбақ болды. Бірақ Усин-Али қарт оған рұқсат бермеді. Ол құстардың ұясын бұзуға болмайтынын айтты. Көктем келіп, ләйлектер ұясына қайта ұшып келді. Қарт бақытты болды. Бірақ келесі күні ол құстардың дауысын естімеді. Сөйтсе, күзетші Жанас ұяны қарттың үйінің төбесіне көшіріп қойған екен. Усин-Али ләйлектердің енді қайтып келмейтінін түсінді. Теперь ответим на вопросы. Подтвердились ли ваши предположения? Да, мое предположение подтвердилось. Рассказ действительно о гнезде аистов, о старике Усин-Али, стороже Жанасе и о том, что из-за переноса гнезда аисты больше не вернулись. Как вы относитесь к поступку сторожа Жанаса? Я отрицательно отношусь к поступку сторожа Жанаса, потому что он нарушил покой птиц, перенес их в гнездо и не послушал старика Усин-Али. Его поступок навредил природе. Почему аисты больше не вернулись в свое гнездо? Аисты больше не вернулись, потому что гнездо было перенесено на другое место. Птицы привыкают к своему гнезду и не возвращаются, если его тревожат. Определите тип текста. Тип текста – повествование, так как в нем рассказывается о событиях, происходящих последовательно. То есть текст отвечает на вопрос, что произошло. Упражнение 4.
Рассмотрите картинки, перескажите рассказ по данному началу и по картинному плану. Ребята, вы знаете, что нельзя разорять гнезда птиц? Я расскажу вам, что произошло однажды. Суретке қарап, жаңағы мәтінін мазмұндап бер дейді. Ребята, вы знаете, что нельзя разорять гнезда птиц? Я расскажу вам, что произошло однажды. Аисты свили гнездо на крыше старого сарая старика Усинали. Он радовался, потому что считал этих птиц символом счастья. Сторожу Жанасу сарай не нравился, и он хотел его сломать, но старик запретил разорять гнездо. Весной аисты вернулись, однако сторож перенес гнездо на крышу дома старика. После этого аисты больше не прилетели, и Усинали понял, что они не вернутся. Упражнение 5. Прочитайте информацию об аисте на странице 170. Расскажите одноклассникам, что вы узнали. 170 бетті ашамызда аист туралы мәлімет оқимыз. Аист белый, крупная высокая птица. Рост составляет более метра. Люди относятся к аистам с уважением. Есть много легенд и поверий, связанных с аистами. В одном из поверий говорится о том, что аист приносит в своем клюве детей. Если на крыше дома есть гнездо аиста, то этот дом охраняют добрые силы. Гнезда аистов большие. Белый аист встречается в местах, где живут люди. Бір жерде аисты дегелек деп аударыпты. Енді тыңдайық. Ақ дегелек. Ірі биік құс. Бойы 1 метрден асады. Адамдар ақ дегелектерге құрметпен қарайды. Олар туралы аңыздар өте көп. Солардың бірі ақ дегелек тұмсығымен сәби әкеледі делінген. Егер үйдің шатырында дегелектің ұясы болса, ол үйді қайырымды күштер қорғайды. Дегелектердің ұясы үлкен болады, ал дегелек адамдар тұратын жерлерде кездеседі. Я узнал, что белый аист – это крупная высокая птица ростом более метра. Люди относятся к аистам с уважением. О них сложено много легенд и поверий. По одному из поверий аист приносит в своем клюве детей. Считается, что если на крыше дома есть гнездо аиста, то этот дом охраняет добрые силы. Гнезда у аистов большие, и белые аисты часто селятся рядом с людьми. Упражнение 6. Вставьте предложения, нужные слова. Напишите в тетради. В Красную книгу Казахстана занесен черный аист. Эта птица охраняется государством. Упражнение 7. Измените предложение по образцу. Образец. Люди должны беречь природу. Людям надо беречь природу. Людям нужно беречь природу. То есть употребляем слова «надо» и «нужно». Человек должен заботиться о птицах. Человеку надо заботиться о птицах. Человеку нужно заботиться о птицах. Старик Усинали должен ждать аистов. Старику Усинали надо ждать аистов. Старику Усинали нужно ждать аистов. Аисты должны вернуться в свое гнездо. Аистам надо вернуться в свое гнездо. Аистам нужно вернуться в свое гнездо. Упражнение 8. Рассмотрите фотографию аиста. Составьте текст описания. Напишите в тетради. Используйте слова подсказки. Слова подсказки деген жерде тұрған сөздерді пайдаланып, суретке қарап, аистқа сипаттама жасаймыз. Аист – красивая и большая перелетная птица. У него длинная шея и длинный красный клюв. Ноги у аиста высокие и красные, поэтому он легко ходит по воде и по полям. Перья у аиста белые, а концы крыльев черные. Эта птица выглядит стройной и величественной. Аист считается символом счастья и мира.
И подведем итоги урока. Я узнала, что аист – перелетная птица, что существует белый и черный аист, и что черный аист занесен в Красную книгу. Я научилась описывать птицу, отвечать на вопросы по тексту и делать выводы о бережном отношении к природе.